В зале благотворительного аукциона стоял ровный гул голосов, звон бокалов и приглушенный смех. Люди в дорогих костюмах и вечерних платьях медленно перемещались между столами, словно фигуры на шахматной доске. Хрустальные люстры отражались в полированном мраморе, а на сцене уже готовился к выступлению главный спонсор вечера, известный в городе миллионер Рустам Салихов. О нем говорили многое. Что он поднялся с нуля. Что у него безупречное чутье на деньги. Что он не прощает ошибок. И еще, что он любит ставить людей на место. В дальнем конце зала, у стола с книгами, стояла девушка в простом темно-синем платье. Без броских украшений, без вызывающего макияжа. Ее звали Амина. Она не принадлежала к этому кругу, и ее пригласили как переводчика для иностранных гостей. В руках у нее был планшет с программой вечера, а в глазах – спокойствие, которое редко встречается среди тех, кто впервые попадает в подобное общество. Рустам заметил ее почти сразу. «Кто это?» – тихо спросил он у помощника. «Переводчик. Говорят, владеет 4 языками. Ее порекомендовали для работы с гостями из Ближнего Востока». Рустам усмехнулся. «Интересно». Через полчаса он уже стоял на сцене. Его речь была уверенной, отточенной, с легким оттенком превосходства. Он благодарил партнеров, инвесторов, подчеркивал значимость проекта. Публика аплодировала. И вдруг он сделал паузу. «Сегодня среди нас есть особенные гости», произнес он, медленно скользя взглядом по залу. «И, как я знаю, у нас есть переводчик, владеющий арабским языком». В зале стало тише. «Девушка в синем платье, подойдите, пожалуйста». Несколько человек обернулись. Амина спокойно поднялась по ступенькам на сцену. Каблуки едва слышно касались пола. Рустам протянул ей микрофон. «Скажите, как вас зовут?» «Амина». «Прекрасно, Амина. Давайте проверим, насколько хорош ваш арабский». В его голосе прозвучала едва уловимая насмешка. «Ответьте мне на вопрос», — сказал он и внезапно перешел на беглый литературный арабский. В зале воцарилась полная тишина. Большинство присутствующих не понимали ни слова. Но по интонации было ясно, вопрос сложный. И тон не самый дружелюбный. Рустам задал длинную фразу, в которой звучали редкие выражения, старые формы слов, намеки на культурные нюансы. Это был не просто вопрос, это была ловушка. Он намеренно выбрал высокую, академическую лексику, чтобы смутить ее перед публикой. Некоторые гости уже начали переглядываться. Амина выслушала до конца. Ни один мускул на ее лице не дрогнул. Она взяла микрофон и также спокойно ответила на том же литературном арабском. Голос ее был мягким, но уверенным. Она не просто ответила, она развернула мысль, уточнила контекст, добавила ссылку на классическую поэзию, аккуратно исправила одну неточность в формулировке вопроса и закончила фразой, в которой звучало уважение, но не подчинение. Те, кто понимал арабский, резко выпрямились. Один из гостей Изе медленно улыбнулся. Рустам сначала сохранял уверенное выражение лица. Но в глазах мелькнуло удивление. Он снова задал вопрос. На этот раз короче, но с оттенком провокации. Вопрос касался традиций и социального статуса и был сформулирован так, чтобы поставить ее в неловкое положение. Амина слегка наклонила голову. «Позвольте ответить», — сказала она. Ее ответ был безупречен. Она не только дала точное разъяснение, но и мягко указала на то, что истинное знание языка включает в себя понимание и уважение к собеседнику. В зале раздались аплодисменты. Сначала осторожные, потом более уверенные. Рустам сжал микрофон чуть крепче. Он не привык, чтобы его переигрывали. «Откуда вы так хорошо знаете язык?» — спросил он уже по-русски. «Я училась в Каире», — спокойно ответила она. «И работала в исследовательском центре при университете». По залу прошел легкий шепот. Рустам усмехнулся, но улыбка вышла натянутой. «Интересно. И что же вы делаете здесь, среди нас?»
Вопрос звучал почти как упрек. Амина посмотрела на него прямо. «Работаю», — ответила она просто. В ее голосе не было ни вызова, ни оправдания. Только факт. Один из иностранных гостей поднялся со своего места. «Позвольте мне сказать», — произнес он на английском. Ответ девушки был точнее, чем вопрос. Несколько человек засмеялись, негромко, но достаточно, чтобы почувствовалась перемена в атмосфере. Рустам почувствовал, как почва слегка уходит из-под ног. Он привык управлять залом. Сегодня зал наблюдал за ним. Он сделал шаг ближе к Амине. «Допустим, вы действительно профессионал», — произнес он тихо, но микрофон уловил каждое слово. «Но в бизнесе важны не только знания. Важен характер». «Согласна», — ответила она. «И что вы знаете о характере?» — спросил он, вновь переходя на арабский. На этот раз его вопрос был короче. И в нем звучал скрытый смысл. «Какой у вас вес в этом обществе? Кто вы такая, чтобы стоять рядом со мной?» Амина выдержала паузу. Она посмотрела на зал. На людей в дорогих костюмах. На блеск часов. На камеры. И ответила. Ее слова были простыми, но точными. Она говорила о достоинстве. О том, что язык — это мост, а не оружие. О том, что знание не должно служить унижению. И что настоящий характер проявляется не в том, чтобы поставить другого ниже, а в том, чтобы поднять разговор выше. В зале стало тихо. Настолько тихо, что было слышно, как кто-то поставил бокал на стол. Рустам не перебивал. Не улыбался. Не двигался. Она закончила короткой фразой на арабском, которая в переводе означала: «Сила человека видна не в его вопросах, а в его умении услышать ответ». И вернула ему микрофон. Прошло несколько секунд. Никто не говорил. Потом кто-то начал аплодировать. Один. Затем второй. И через мгновение весь зал стоял. Рустам смотрел на нее так, словно видел впервые. В его взгляде больше не было насмешки. Только молчание. Он хотел что-то сказать. Возможно, пошутить. Возможно, вернуть контроль. Но слов не находилось. Амина спокойно спустилась со сцены и вернулась к своему месту. Она не торопилась. Не оглядывалась. Вечер продолжился. Торги шли успешно. Гости обсуждали лоты, заключали сделки. Но разговоры теперь все чаще возвращались к сцене. К девушке в синем платье. И к моменту, когда миллионер задал вопрос на арабском, чтобы унизить. А остался без слов. Вторая часть началась не на сцене, она началась в тишине. После аплодисментов Рустам медленно отошел к своему столику. Его окружили партнеры, кто-то похлопал по плечу, кто-то попытался перевести разговор на сделки и цифры, но внимание зала все равно продолжало возвращаться к одному моменту, к ответу Амины. Она тем временем снова выполняла свою работу. Спокойно, профессионально, без тени самодовольства. Она переводила реплики гостей из Катара и Иордании, уточняла детали договоров, помогала организаторам. Казалось, ничего особенного не произошло. Но произошло. Рустам наблюдал издалека. Он привык считывать людей, их слабости, их амбиции, их страхи. Он строил бизнес на умении чувствовать, где человек дрогнет. Но в этой девушке он не видел ни дрожи, ни стремления доказать что-то, ни желания воспользоваться моментом. Это его задевало. Через час, когда основная часть аукциона завершилась, он подозвал администратора. «Пригласите переводчика ко мне в переговорную», — сказал он коротко. Неприказным тоном. Почти нейтрально. Амина вошла через несколько минут. Небольшая комната с панорамным окном выходила на вечерний город. Огни отражались в стекле, как россыпь холодных звезд. Рустам стоял у окна. «Присаживайтесь», — произнес он. Она села, аккуратно сложив руки на коленях. Несколько секунд он молчал.
Потом повернулся. «Вы понимаете, что произошло сегодня?» «Да», — спокойно ответила она. «И как вы это оцениваете?» Она чуть наклонила голову. «Как профессиональный диалог». Он усмехнулся. «Профессиональный. Вы выставили меня в неловком свете перед партнерами». Я ответила на вопрос, сказала она без тени оправдания. «Не больше». Рустам сел напротив. «Знаете, почему я задал его?» Спросил он. «Думаю, да». «Скажите». «Чтобы проверить меня. И показать залу, что вы контролируете ситуацию». Он внимательно посмотрел на нее. «И вы решили перехватить контроль?» «Нет», — ответила она. «Я решила сохранить уважение». Эти слова прозвучали негромко, но твердо. Он откинулся на спинку кресла. «Вы смелая». «Нет. Я просто привыкла к тому, что знание — это ответственность». Рустам долго смотрел на нее, словно пытаясь найти скрытый мотив. «Откуда вы на самом деле?» — спросил он. «Из маленького города на юге», — сказала она. «Мой отец преподавал историю. Мама работала библиотекарем. Я получила грант на учебу. Остальное — труд». Он ожидал услышать что-то драматичное. Историю о борьбе, о бедности, о стремлении вырваться. Но ее тон был ровным, без попытки вызвать жалость. «И вы довольны тем, где находитесь?» — спросил он. «Я на своем месте». Рустам встал и снова подошел к окну. «Люди вроде вас редко остаются на месте. Обычно они хотят большего». «Большего — это чего?» Он повернулся. «Влияние. Денег. Признание». Она слегка улыбнулась. Признание сегодня уже было. Аплодисменты — это приятно, но они быстро забываются. А деньги? Он чуть прищурился. Деньги — инструмент. Не цель. В его взгляде мелькнуло что-то новое. Не насмешка. Интерес. «Я могу предложить вам работу», — сказал он неожиданно. «В моей международной команде. Переговоры, контракты, зарубежные партнеры. Зарплата будет в разы выше, чем вы получаете сейчас». Она не ответила сразу. «Почему?» — спросила она. «Потому что вы компетентны. И потому что такие люди редкость». Она смотрела на него внимательно. «Или потому что вы не привыкли проигрывать». В комнате снова повисла тишина. Рустам усмехнулся. «Возможно, и это тоже». «Тогда это плохая причина», — мягко сказала она. Он нахмурился. «Вы отказываетесь». «Я не отказываюсь. Я думаю». Он сделал шаг ближе. «Вам не нужно доказывать мне свою независимость». «Я уже понял». «Я никому ничего не доказываю», — ответила она. «Я просто выбираю». Он впервые почувствовал, что разговор идет не по его сценарию. И это странным образом не раздражало, наоборот, пробуждало уважение. «Хорошо», — сказал он. «Тогда скажите, что для вас важно». Она посмотрела в окно. «Чтобы работа не разрушала достоинства. Чтобы решения не принимались ради демонстрации силы. Чтобы язык использовался для понимания, а не для давления». Он молча слушал. «Сегодня на сцене вы могли просто проверить мои знания», — продолжила она. «Но вы выбрали испытание через унижение. Это ваш стиль». Он не ответил сразу. В его памяти всплыли десятки переговоров. Сцены, где он давил, где ставил в угол, где выигрывал за счет страха оппонента. Это работало. Это приносило миллионы. Но сейчас, глядя на нее, он впервые задумался, какой ценой. «Возможно», — медленно произнес он, — «я привык считать это эффективностью». «Эффективность и уважение не исключают друг друга», — сказала она. Ее голос был спокойным,
но в нем звучала уверенность человека, который не боится последствий своих слов. Рустам вдруг усмехнулся, не саркастично, а почти искренне. «Вы знаете, что большинство людей в этой комнате согласились бы со мной, даже если бы я ошибался?» «Знаю. А вы нет. Потому что я не завишу от вашего одобрения». Эти слова прозвучали как итог. Он медленно кивнул. «Это редкое качество». «Его можно развить», — ответила она. Он рассмеялся тихо. «Вы предлагаете мне курс личностного роста?» «Нет», она тоже чуть улыбнулась. «Просто напоминание». Несколько секунд они смотрели друг на друга. Напряжение, которое было между ними на сцене, сменилось чем-то иным, уважением. «Знаете», — сказал он наконец, — «сегодня вы сделали для моего имиджа больше, чем любой пиар-менеджер». Она удивленно подняла брови. «Как это?» «Люди увидели, что я могу принять поражение». «Вы его приняли». Он задумался. «Я пытаюсь». Она встала. «Тогда, возможно, это не поражение». «А что?» «Начало». Он проводил ее взглядом до двери. «Амина». Она обернулась. «Да». «Если я задам вам вопрос, уже без намерения унизить, вы ответите?» «Конечно». «Какой самый ценный урок вы вынесли из учебы?» Она подумала, что настоящий авторитет не нуждается в доказательствах. Он медленно кивнул. «Спасибо». Она вышла. Рустам остался один в комнате. Огни города мерцали за стеклом. Он чувствовал странную легкость, словно тяжелый слой привычной брони дал трещину. Через несколько минут он вернулся в зал. Разговоры стихли, когда он подошел к микрофону. «Дамы и господа», — произнес он. «Сегодня я задал вопрос на арабском языке. Не только чтобы проверить знания, но и чтобы продемонстрировать свое превосходство». В зале стало тихо. Ответ, который я получил, напомнил мне о простой вещи: сила без уважения — это слабость. Он посмотрел в сторону, где стояла Амина. «Благодарю вас». Аплодисменты снова наполнили зал. Но на этот раз они были другими. В них не было напряжения. Только искренность. Амина встретилась с ним взглядом. И едва заметно кивнула. Миллионер, привыкший оставлять других без слов, сегодня сам оказался в тишине, но эта тишина больше не была унижением. Она стала пространством для перемен.